Всем привет, мои дорогие друзья, с вами как всегда раскаленный демон 1 и сегодня мы с вами бу не будем играть в Майнкрафт, а рассмотрим топы серверов, а именно топ 5 пиратских серверов с мини-играми. Ну что ж, давайте начнем! Погнали. И пятерку лучших серверов открывает сервер под, назва... под названием Майнкад Survival. Этот сервер на нем довольно мало мини-игр, точнее только один SkyWars. Но зато он довольно хороший. Также есть телепортатор биомов. А еще есть обычное выживание. В общем, сервер довольно неплохой. И, ну, только жаль то, что на нем есть только одна мини-игра. Если бы там их было побольше, то он бы, наверное, мог бы даже занять и место, например, четвертое. Ну что ж, этот сервер довольно неплохой. Хоть и там только одна игра. Ну что ж, а мы переходим к четвертому месту. Четверку я решил отдать серверу под названием ...Волкрафт. На этом сервере тоже довольно мало режимов. Хоть и сначала может показаться то, что их довольно много. Но все-таки их не так много, как бы хотелось. Например, того же Бадварса тут не найдешь. Зато есть такие мини-игры, как Factions, которые тоже не работают, Skyblock, Survival, Quack, The Walls, Паркур, особенно качественный. Survival Games, Creative, Kit PvP. В общем, вы все сами посмотрите. Больше всего я не проверял еще все режимы, режимы, но мне больше всего понравился Sky Wars и паркур. Паркур тут довольно хороший и есть даже карты на выбор. То есть вы можете выбирать не просто начальную карту, а например, как у как стоит у меня. Для этого нам надо просто нажать. В общем, вы потом сами разберетесь. И вот тут мы можем нажимать на разные паркуры и их проходить. Этот сервер мне довольно понравился, и поэтому я бы сделал, я сделал ему именно четвертое но не бойтесь я думаю вы и так думаете что это довольно крутой сервер но не бойтесь все-таки дальше будет намного и намного круче ну что ж а мы переходим к третьему месту третье место у нас занимает сервер под названием light cloud и да, если у вас нет лицензии, и даже у вас будет стоять скин свой, то тут он будет вот таким. Как у меня, например, скин Стива. Тут есть довольно популярные режимы, как Bad Wars, Skyworks, Hide and Seek, Skyblock, Build Battle Arcade Games, Survival Games и заканчивая на Crazy Walls. В общем, вы можете перейти на этот сервер сами. Довольно хороший сервер, и поэтому я ему поставил тройку. Просто тут не хватает немного режимов. Но в целом сервер довольно хороший, я бы даже сказал крутой. В общем, Ссылка в описании, вы сможете сами на нем поиграть и написать в комментариях ваше мнение. Ну что ж, а мы переходим ко второму месту. А второе место у нас занимает сервер под названием LastCraft. Какие же на нем есть мини-режимы? Vampire Z, Hit PvP, Хайден Стик, Аркад Геймс, Пэкман, Бэтворс, Билд Баттл и многое-многое другое. Также вам даются снежки, если что, можно повеселиться и покидаться ими. Этот сервер очень хороший и прикольный. Это единственный сервер, на котором я Старичал, ну, пиратский. Vampire Z. Довольно прикольно в виде мини-игра. Также есть Survival Games, Sky Wars и многое-многое другое. В общем, вы сможете зайти сами на него и все тут оценить. А мы переходим к первому лучшему месту. Ну что ж. И вот наше первое место занимает сервер rugame.su. У него такая картинка, где нарисован такой крипер. Сервер довольно хороший. На нем есть такие режимы, режимы как Skywars с лаки-блоками. Советую всем сыграть в Bad Wars, мини-игры рандомные и многое-многое другое, что вас заинтересует. Например, э, тот же самый Bad Wars или что-то еще такое. В общем, или же, отгадай слова, мосты. В общем, очень много чего. Сервер хороший довольно. Ну, и это был наш лучший сервер, который занял первое место. Ну что ж, а если у вас какие-то другие мнения, то вы можете написать нам мне в комментариях. Я обязательно читаю каждый комментарий. Вот. И не от моих подписчиков, и от подписчиков. Ну что ж. Сервер довольно прикольный. Вы можете, опять же, написать свое мнение. А что ж, а с вами был Раскаленный Дем 1. Всем удачи и всем...